Современный мир, странные нравы. Все существует ради забавы. Сейчас, какие бы события в мире ни происходили, всегда найдется повод на чем-то хайпануть. И даже если в мире идет война, то и на войне можно поймать хайп. Вы, кстати, смотрите новости. Иран долбанул по Израилю, Израиль долбанул по Ирану. А США раздувает щеки. НАТО чешет репу, и все орут. Третья мировая война на дворе. Третья мировая. Мама, роди меня обратно. В общем, у меня вопрос. Скажите мне, вы правда думаете, что та война, которая сейчас идет в мире, это война за нефть? Да какая нефть, братцы? Нефть – это давно уже прошлый век. Сейчас в мире все решают коровы. И не какие-нибудь там коровы, а красные. Буренка нынче важнее, чем весь иранский экспорт. И все американские авианосцы вместе взяты. И ракеты, которые летают туда-сюда, туда-сюда. И скоро эта буреночка красного цвета спасет или уничтожит весь мир. Пока непонятно. Все, что мы видим в новостях, это вовсе никакая не война. Это библейский проект. Спектакль с бюджетом в триллионы долларов и сценарием, который накаляли 2000 лет подряд. Когда интернета, кстати, еще не было. И когда люди писали только на папирусах. И даже вовсе не чернилами. В общем, ликбез для тех, кто в танке. Христиане ждут второго пришествия. ГЦ, грядущего царя. Иудеи ждут Машааха, а мусульмане ждут Махди. И все кого-то, в общем, ждут. Все ждут, все нервничают и уже вроде как заждались, а его все нет. И есть точка, где все пророчества о появлении какого-то там спасителя замыкаются в одной точке. И это Храмовая гора в Иерусалиме. Там когда-то стоял первый храм, построенный Соломоном. Потом стоял второй, а по пророчествам там должен стоять и третий. Без него, говорят, никакой Машиах не появится. И все. Точка. И есть одна маленькая проблема. Сейчас там стоят две мечети. Купол скалы и Аль-Касар. Третья святыня ислама. Тронешь их, и весь мусульманский мир взорвется. Джихад, кровь по пояс, и бороды сразу полетят. А у кого-то головы. А теперь представьте себе, что если мечети разрушит вовсе не Израиль и не США? Что если их случайно разрушит иранская ракета, которая случайно как бы залетела не туда? И бдыщ! Ой, извините, мы тут метились по военным целям, а попали в святыню. Бывает, правда? В жизни же все бывает случайно. А теперь давайте про коров. В книге чисел в главе номер 19 написано: чтобы очистить храм, нужна рыжая корова, без единого пятнышка. Ее, эту корову, значит, сжигают, а пепел смешивают с водой и кропят место. Кропят все вокруг, где будет строиться будущий третий храм. Без этого пепла храм не работает, потому что Бог туда не приходит. Там, в общем, грязно. Сначала нужно уборку сделать и провести ритуал с красными коровами. И 2000 лет у евреев не было никаких красных коров. Вообще. И раввины каждый год выходили в поле с линейками, мерили там различных коров этими линейками и смотрели: это слишком рыжая, у этой пятно под хвостом. В общем, не канает. И вдруг в 2025 году в Израиле объявляют, что красные коровы есть.
И не одна, не две, а целых 5 штук. Их привезли из Техаса. Американские коровки с техасским акцентом, и мычат они по-ковбойски. Юхоу! В общем, 2000 лет ждали и, наконец-таки, дождались. И вот, как бы случайно, бомбят Иран. Регион в огне, мир на ушах, и коровки тоже случайно появились и подросли. И пепел, кстати, тоже случайно будет скоро готов. Прямо к сезону охоты на святыне. Случайно? Ага, как же. А теперь давайте-ка сложим этот пазл. Февраль-март 2026 года. Израиль и США в придачу воюют. Ракеты летают туда-сюда. И вот одна иранская ракета прорывает вдруг ПВО и падает. И, как вы думаете, куда? Правильно, на Храмовую гору, прям в купол скалы. Бам, и мечеть в руинах. И CNN в шоке. И Аль-Джареза в истерике. И все кричат: кто виноват, кто виноват? Иран виноват. Сами мусульмане разрушили свои святыни. Возможно такое? Вполне возможно. А через недельку где-то справедливый ответ. Ну, соответственно, с речами господина Трампа. США и НАТО наносят тактический ядерный удар по Ирану. Такой небольшой, ограниченный, только по военным объектам. Такой гуманитарный, вежливый и интеллигентный ядерный ударчик. И Иран в руинах. Ирак заодно. И Сирия тоже добита, и весь регион радиоактивное пепелище. А на Храмовой горе пустота. Идеальная чистая площадка. Прямо по центру Иерусалима. Ровно там, где должен стоять третий храм. И тут, как вы думаете, кто придет? Правильно, ребята из института храма. Ребята, которые 30 лет готовили, чертили чертежи, шили облачения первосвященников и выращивали красных коров. Обязательно придут. И осталось только место расчистить. И, о чудо! Место расчистилось само собой. Руками мусульман. Какой-нибудь случайной ракетой из Израиля. Гениальнейший план. Правда, существует главный вопрос. Кто же способен все такое спланировать? Нефтяники? Думаю, вряд ли. Им война невыгодна, потому что цены скачут туда-сюда. Политики приходят и уходят, а проект длится уже 1000 лет. Военные они вообще просто пушечное мясо. Но все же есть в мире сила, которой это выгодно. Та сила, которая ждала целых 2000 лет. Та, что пасла красных коровок, и та, что готовила облачения и чертежи, которые, кстати, можно посмотреть прямо в институте. В общем, сцена готова, актеры на местах, а мы с вами просто зрители. Жуем попкорн и ждем. Ждем, когда появится он. Новый спаситель Мессия 2.0. В белых одеждах, с голливудской улыбкой, и который скажет: дорогие братья и сестры,
Мы построим здесь дом для всех религий. Христиане слева, мусульмане справа, иудеи в центре, а буддисты где-нибудь в углу, на коврике. Пусть тоже мантры поют, и все будут счастливы. Миллионы людей будут аплодировать, потому что люди устали от войны и хаоса, и хотят мира, и готовы поверить во что угодно, кому угодно и когда угодно. Ну, время нынче такое. В общем, скоро мы все получим большой новый мировой порядок. С чипом в руке и с рейтингом доверия. И с правом покупать и продавать. И перемещаться по разрешению. Что выберешь ты? Когда улыбчивый дядька скажет или чип, или голод, или чип, или болезни, или чип, или смерть, что ты ответишь? Свобода или чип? В общем, напиши мне в комментарии, что ты выберешь. Потому что красные коровки уже подросли и ждут своего часа. Ждут, когда случайная ракета упадет туда, куда надо. А она упадет. Обязательно. Потому что мы все знаем, как работают в мире случайности. Третий храм, красные коровки, случайная ракета и совпадение. В общем, не смешите мои тапки и копыта всех буренок, которых, кстати, по какой-то совпадению или случайности сейчас режут по всей Сибири, а люди кричат: за что, почему, и никто не знает, почему всех коров решили принести в жертву. Вы знаете? Вот и я не знаю.